Здравствуйте, друзья! В этом видеоуроке я хотел бы рассказать про работу системы управления умным домом Home Assistant ZigBee SLS шлюзом. SLS – это проект, который подразумевал модернизацию круглого шлюза Xiaomi для того, чтобы он мог работать не только с устройствами экосистемы, но и с любыми другими ZigBee устройствами. Это круглая плата, которая ставилась внутрь корпуса и заменяла собой родную, тем самым расширяя его функционал. Также эта плата могла использоваться как самостоятельное устройство. Об этом я уже делал свой обзор, ссылку смотрите в описании. Благодаря усилиям одного из энтузиастов по имени Павел, ссылку на его проект вы найдете тоже в описании под этим видео, шлюз получил еще одну модификацию в прямоугольном виде. В таком виде его значительно удобнее использовать как самостоятельное устройство. По своей сути этот проект такая же альтернатива, как ZigBee to MQTT или Combi Decons. На вопрос, что же лучше, проект ZigBee to MQTT с USB-стиками, либо шлюз SLS, ответить довольно сложно, везде есть свои плюсы и минусы. Главный плюс SLS шлюза в том, что это автономное и самостоятельное устройство, и оно может работать не только с серверами умного дома, но и самостоятельно, выполняя даже автоматизации. Что же касается совместного использования ZigBee to MQTT и SLS, это возможно, и как оно работает вместе, я покажу в этом обзоре. Кстати, такой шлюз может помочь в том случае, когда ваш умный дом находится на достаточно большой территории и стандартный стик банально не добивает до дальних объектов. SLS, работая по сети Wi-Fi, может быть установлен на достаточно большом удалении от основного инстанса и управлять теми устройствами, до которых не может добить основной стик. Вариант, попавший ко мне, изготовлен в Киеве, ссылка для его заказа есть в описании. Корпус размером 55 на 115 на 20 мм распечатан на 3D принтере, в моем случае белый. На мой взгляд, при использовании SLS самостоятельно, без доработки Xiaomi Gateway, такой вариант наиболее практичный и удобный. Аппаратная часть аналогична круглому шлюзу, который я обозревал ранее. ZigBee собран на модуле CC2538 с усилителем CC2592. Такой же используется на USB-стиках. Внешняя кнопка служит для запуска Lua скрипта, по умолчанию в нем прописан запуск режима сопряжения устройств. В этой модификации ZigBee модуль имеет внешнюю антенну. Wi-Fi часть собрана на модуле от ExpressSIF на базе ESP32, к нему подключили внутреннюю антенну, но при необходимости тоже можно заказать с внешней. Модуль имеет и Bluetooth интерфейс, ждем расширения функционала в этом направлении, 16 МБ памяти это позволяет. Для надежности конструкции для питания тут использован разъем формата mini-USB. Это подарило вторую жизнь старому, но мощному блоку питания с кабелем этого формата. На задней стороне сделаны держатели под винты для крепления на стене. Ориентировать его лучше так, чтобы антенна была вертикальна. Аппаратным отличием этой модификации является наличие 4 светодиодов. Первый — это индикатор питания. Второй показывает активный режим сопряжения, это удобно особенно при использовании кнопки. Третий — передача пакетов, четвертый пока в резерве. В состоянии по умолчанию SLS включается в режиме точки доступа без пароля. К ней нужно подключиться телефоном. В свойствах виден адрес шлюза, он же адрес SLS 192.168.1.1. Переходим браузером на него, вводим параметры своей Wi-Fi сети, название и пароль. Перегружаем устройство для применения настроек. Если все пошло нормально, то новое устройство появится в карте сети роутера. У меня он очутился в самом конце на 254 адресе. Хотя на работу это не влияет, но мне удобнее использовать статический IP-адрес, который я указал для шлюза, там же в настройках роутера. Теперь можно переходить в веб-интерфейс шлюза. Пока тут пусто, устройств никаких нет. В настройках ZigBee есть возможность указать канал, по умолчанию он такой же, как ZigBee to MQTT 11. Но встречаются устройства, которые работают только на стандартных каналах, поэтому я сразу решил поменять 11 на 15. Сохраняем и перезагружаем. Окно лога пока пустое. Настройки. Тут данные для подключения к Wi-Fi. А тут время, оно синхронизируется по NTP. Было отставание на 5 часов от текущего, поэтому я сделал корректировку на этот период, чтобы получить корректное значение.
В меню Link настраиваем подключение к MQTT, ставим галочку «Включить», вводим адрес и учетные данные для подключения. Имя корневого топика можно оставить как есть, но я решил немножко поменять. Для SLS он свой, поэтому конфликтовать ZigBee to MQTT, если он у вас есть, не будет. Отмечаем Retain State для сохранения статусов устройств. Так они не будут в статусе неизвестно при перезагрузке инстансов Home Assistant. Сохраняем, перезагружаем. Если все правильно, то статус MQTT изменится на подключено. Для дальнейшей работы нам не обойтись без MQTT Explorer, ссылка на загрузку в описании. Подключаемся к брокеру и видим, что шлюз создал свой корневой топик. Устройств тут пока нет, есть только статус онлайн. Перейдем к подключению. Первым будет круглая кнопка Xiaomi. Переходим в меню Join и запускаем режим сопряжения. На устройстве держим кнопку сопряжения до 3 вспышек диода. После этого она появляется в интерфейсе шлюза. На 33% появилась кнопка запуска интервью. Нажимаем. При появлении надписи про Wake Up Button нужно нажимать кнопку сопряжения коротко, без удерживания, пока процесс не завершится. В меню устройств можно присвоить Friendly Name для более понятного отображения на карте сети. В MQTT появляется топик нового устройства по его адресу. В нем содержатся все параметры: заряд и напряжение батарейки, тип последнего нажатия и уровень сигнала. По умолчанию последнее нажатие хранится в топике, но это неудобно, так как мешает системе управления отслеживать нажатие. Ведь если вы повторите, например, однократное нажатие, то статус этого атрибута клик никак не изменится. Поэтому в настройках ZigBee нужно отметить чекбокс очистки статуса. Сохраняем и перезагружаемся, благо это занимает несколько секунд. Теперь все события будут сразу очищаться и корректно отслеживаться системой управления. Подключим следующее устройство. Это будет настенная розетка Aqara, которая является роутером. Тут процесс проще и быстрее. После перевода SLS и розетки в режим сопряжения ничего больше нажимать не надо. Задаем Friendly Name, я предпочитаю латинский алфавит, потом будет меньше сюрпризов, тем более что на SLS это имя будет использоваться при Simple Binding. На данный момент автоматического проброса устройств в Home Assistant через режим Discovery в SLS нет, их можно добавлять вручную через описание сущностей на платформе MQTT. Структура топиков полностью соответствует проекту ZigBee to MQTT. Такой способ я показал в первом обзоре шлюза. Но мне он не нравится, потому что влечет за собой постоянные перезагрузки инстансов. Кроме этого, для каждого используемого сервера, у меня их несколько, все действия придется повторить. Поэтому я решил прописывать все устройства прямо в брокере, как это сделано в ZigBee to MQTT. Устройства, которые автоматически прописываются в Home Assistant, скомпонованы в одноименном топике, он же указан как Discovery Prefix Configuration YAML. Внутри него имеются топики, имена которых соответствуют доменным устройствам: свечи, светильники, бинарные сенсоры и так далее. Внутри каждого из топиков доменов по адресам скомпонованы отдельные устройства, а внутри уже них по сущностям. Например, тут сенсоры: освещение, качество связи, уровня заряда, температуры, влажности, клик и так далее. Разберем структуру топика сенсора уровня заряда, который есть у всех устройств с автономным питанием. Полный путь к нему: Home Assistant, сенсор, адрес устройства, Battery, Config. Копируем его содержимое, которое для удобства лучше разбить на отдельные строки, так можно. Что тут есть? Единицы измерения, класс устройства, значение шаблона, топики состояния и атрибутов, имя сущности, ID сущности, идентификатор имя устройства, версия прошивки, модель изготовителя, топик состояния. По этому примеру я сделал ряд шаблонов, их можно найти по ссылке в описании для устройств на SLS шлюзе. Адрес устройства одинаков для всех его сущностей. Их три: сенсор клик, уровни заряда и качество сигнала. Первый сенсор клик.
Он отслеживает значение атрибута клик, который будет появляться в топике устройства при нажатии. Второй — сенсор уровня заряда, который смотрит в атрибут батарейки. И третий — качество сигнала. Давайте сначала добавим вручную эти сущности, а подробнее их структуру рассмотрим чуть позже. Путь сохранения полностью аналогичен ZigBee to MQTT по адресу устройства. Сейчас поставим фильтр по адресу, пока он только есть в топике SLS. Копируем содержимое топика с измененными путями. Обязательно отмечаем опцию Retain. Публикуем и видим, что в домене сенсоров появилась новая сущность клик, которая смотрит топик SLS шлюза. Идем в меню интеграции, тут ищем новое устройство. В его имени я использовал кириллицу, тут точно сюрпризов не будет. В устройстве появился один объект — сенсор клик. Перезагрузку делать не надо. Более того, так как я использовал имя, прописанное в разделе Customize, к нему подтянулась Friendly Name из системы. Нажимаем на кнопку и видим, что события кликов появляются в состоянии этого сенсора. По аналогии создаем сенсор уровня заряда. Опция Retain тоже должна быть включена. Сразу же объект появится в окне устройства и покажет взятое значение из топика SLS шлюза. Теперь третий сенсор уровня сигнала. Таким образом, устройства появляются в Home Assistant мгновенно, без необходимости перезагрузок, причем сразу на всех инстансах, подключенных к этому MQTT брокеру. Тем же способом добавим второе подключенное устройство — розетку Akara. Тут имеется одна сущность домена switch и два сенсора — энергопотребление и качество связи. В сущности switch есть команды on и off для включения и выключения, которые пишутся в командный топик по адресу ZigBee SLS, адрес устройства set state. Если писать просто в set, команда не пройдет, поэтому нужно добавлять state. Топики состояния и атрибутов одинаковы для сущностей розетки, просто копируем его из MQTT Explorer. Далее идет имя сущности, это название будет переброшено в систему после switch. Я для этого использую адреса устройств. Далее уникальный ID сущности. После нее, начиная со строки device до конца, значение одинаковое для всех сущностей этой розетки. Два сенсора уровня заряда и энергопотребления, которые смотрят те же топики состояния атрибутов, что и switch. Каждый из них забирает свой атрибут из него. Сейчас в интеграции MQTT 85 устройств. Добавляем первый объект устройства switch, обязательно Retain. Фильтруем по адресу устройства. В MQTT теперь 86 устройств, ищем эту розетку. В ней пока только одна сущность switch. Имя я сохранил то, что и было, поэтому подтянулось Customized имя. Проверяем работу. Добавляем и проверяем сенсоры, энергопотребление и качество связи. Еще один пример, в котором я перенесу датчик открытия окна из ZigBee to MQTT в SLS. Он состоит из трех сущностей: бинарного сенсора состояния, сенсора уровня заряда и сигнала. Копирую его адрес и ищу это устройство в MQTT брокере. Нашлись все три сущности в топике Home Assistant. В ZigBee to MQTT название топика изменено на Friendly Name, потому и не ищется. Создаю шаблон для этого устройства. Копирую путь к бинарному сенсору. Он подойдет для всех других аналогичных сенсоров, достаточно просто поменять адрес устройства. Далее содержимое топиков, которые автоматически сгенерированы аддоном ZigBee to MQTT. Одной строкой их использовать неудобно, поэтому разделяю. Повторяю для всех сущностей.
Для того, чтобы ничего не менять в системе, я буду использовать те же имена для сенсоров, что были и раньше. Во всех идентификаторах я меняю ZigBee to MQTT на ZigBee SLS. Не то чтобы это было обязательно, просто так будет понятно, к чему подключен сенсор. Строки, начиная от device до конца, одинаковы для всех сущностей одного устройства. Копирую и изменяю топик доступности ZigBee to MQTT на ZigBee SLS. Он одинаков вообще для всех устройств, подключенных к шлюзу. Теперь можно приступить к его удалению из ZigBee to MQTT. Устройство на батарейках желательно удалять вручную из двух файлов, которые находятся в папке ZigBee to MQTT. К нему я сделал доступ через Samba сервер. Сначала в Device YAML. Ищем по адресу и удаляем строки, относящиеся к этому устройству. Потом в файле Database ищем его строку, удаляем и сохраняем. Теперь нужно рестартануть аддон ZigBee to MQTT, чтобы он забыл это устройство. По его адресу ищем старые топики в Home Assistant и удаляем их. Если в ZigBee to MQTT вы использовали для устройства опцию Retain, там тоже нужно найти и удалить старую запись. Теперь в интеграции MQTT снова 85 устройств. Добавление этого датчика аналогично кнопке. Вручную запускаем интервью и нажимаем по запросу кнопку сопряжения. Указываем Friendly Name. Теперь копируем имя нового топика устройства и ставим его вместо топика, указывающего на Z2M. Обратите внимание, что в SLS топике все буквы в адресе устройства заглавные. Если указать как в Home Assistant со строчными, то сенсоры не будут получать данные, они чувствительны к регистру. Напоследок общее имя устройства. Изменю на русское, это тоже не обязательно, но так я буду понимать, что устройство работает через SLS. Осталось по отработанной технологии добавить все сущности в брокер. Так как имена датчиков я оставил старые, ничего менять в системе не нужно. Для активных устройств, которые не уходят в спящий режим, можно использовать автоматическое удаление. Для этого в топик ZigBee to MQTT Bridge Config Remove отправляем адрес устройства. После чего она будет сброшена и удалена из системы, в том числе и все сущности из Home Assistant. При использовании опции Retain в топике ZigBee to MQTT нужно удалять вручную. Все остальное по аналогии, рассмотренной ранее. Добавляем новое устройство в SLS, в брокере прописываем новые ссылки на данные. Одно из преимуществ использования SLS – это программный биндинг. Покажу на простом примере управления розеткой при помощи кнопки. Копируем Friendly Name розетки, которые будем управлять, и переходим в свойства кнопки, раздел состояний. Там прописываем правила, тип нажатия, имя устройства и действия переключения состояния. Правило автоматически сохраняется и будет работать на уровне самого SLS.
Без каких-либо автоматизаций, систем управления, ему даже Wi-Fi не нужен. Подробнее я постараюсь это осветить в дальнейших обзорах. Еще более сложные действия можно программировать при помощи Lua скриптов, которые создаются в этом меню. Тут есть пока только один, вызываемый нажатием на внешнюю кнопку и запускающий режим сопряжения. Подробнее эту возможность я тоже планирую осветить в дальнейших обзорах. Напоследок еще хочу сказать, что SLS имеет функцию сохранения и восстановления конфигурации во внешний файл. Это тоже может быть очень полезной фишкой. Также стоит проверять наличие обновлений на сайте проекта. Обновленные версии включают в себя поддержку новых устройств, устранение ошибок и расширение функций. Все ссылки, включая шаблоны для устройства SLS, ищите в описании под этим видео. На этом все. Если у вас остались вопросы, задавайте их в комментариях. Если видео вам понравилось, ставьте лайки. Если вы не хотите пропускать новые выпуски, подписывайтесь на мой канал. Все актуальные новости, а также распродажи и купоны на товары умного дома ищите в моем телеграм-канале, ссылка в описании. До свидания, до новых встреч.